8 сентября финансисты всей страны отметили свой профессиональный праздник. Этой дате уже больше 200 лет. И если сейчас для сложных расчетов используют в основном компьютерные программы, то раньше все вычисления производили на обычных деревянных счетах. Можно ли на них, например, посчитать областной бюджет, узнавала Яна Лисовая. И очень удивилась, что умение работать со счетами теперь большая редкость. Финансист из Ивановки почти с 20-летним стажем помнит те времена, когда деревянные рубли считали на деревянных счетах. Высчитывали все от прибыли предприятия до зарплаты работникам. Игорь Шмаргун шутит, областной бюджет на них, конечно, не посчитать. Время не то. Я и на калькуляторе работаю, я и в компьютере работаю. В компьютере быстрее, конечно, формулу задал, там, если и пошел, и пошел, и пошел. Калькулятор, там или что-то проверяю, или Сейчас реже пользуемся, будем говорить так, калькулятором. Понятно. Все это самое. Счеты, конечно, у нас запасники. Современные кассовые аппараты, старые деревянные счеты, теперь экспонаты из двух разных эпох. Прошлое и настоящее в этом супермаркете встретились всего на несколько минут. И то ради эксперимента. продавец кассиры Ирина Вальде вспоминает. студенческие годы даже сдавала зачет по таким расчетам. А сейчас это прошлый век. В нашем ритме работы люди торопятся, неудобно. И поэтому где-то зацепил косточку пальчиком лишнюю. Где-то все равно люди сейчас... И обид много, и неудобно, это очень долго. Проще нанотехнологии. Молодые продавцы, как правило, со счетом на счетах не знакомы. При трудоустройстве это далеко не главное. Не учат этому и в школах. Педагог Татьяна Линник к истории прикоснулась спустя 20 лет. Говорит, хоть время и прошло, а руки помнят, где сотни, а где тысячи. Даже, знаете, вот у нас есть девочка Полина. Вот мы даже с мамой разговаривали, у нее счет не получается. И думали попробовать на счетах вернуться посчитать. Мне кажется, нам всегда Татьяна Ивановна говорит, то, что калькулятор он мы иногда приносим, то, что мы не научимся так читать, То, что лучше считать в уме или на счетах. У меня бабушка когда-то показывала, как на счетах считать. Я маленько умею. Впрочем, купить счеты в наше время тоже довольно сложно. Нет ни спроса, ни предложения. Несмотря на это, в области еще остались сельские магазины, где счеты – главный атрибут и главная достопримечательность. Яна Лисова, Игорь Карпов, Новости дня, информационное агентство «Портамур». А накануне праздника в День финансовой грамотности по всей стране в школах проводились тематические занятия. Старшеклассников знакомились с ключевыми банковскими понятиями и рассказывали, как управлять личными финансами. В Благовещенских школах номер 4 и 5, а также в первой гимназии открытые уроки вели представители банков. В остальных школах – учителя. Напомню также, что в АМГО аналогичный классный час провела ранее министр финансов Вера Щербина. Она рассказывала о налогах, бюджетной системе, формировании зарплат и пенсий. День финансовой грамотности проводят для того, чтобы сформировать у учащихся финансовую культуру и научить ориентироваться в мире экономики.